Ну так, всем привет. Давно не снимал видео, потому что было некогда. Делал как бы небольшой ремонт. Вот, значит, сегодня у нас в работе было вот такое вот сверло фасонное. Значит, предназначается оно, видите, как оно заточено. Ну, это маркер, еще надо затыловочку тут небольшую сделать, но вручную. Вот эту кромку довести вот. Вот, значит, что это сверло? Это сверло будет сразу выбирать в алюминиевом рычаге место. Значит, был сухарь, значит, вот такой конфигурации. Вот, значит, заменится он вот такой конфигурации. Вот, то есть она полностью повторяет. Вот эта часть будет подрезать место под шайбу запорную. Ну, то есть будет все четко, ровненько. Думаю, сделать кондуктор, чтобы это в токарный станок все зажимать. И в токарном станке с помощью подвода бабки задней выбирать всю эту поверхность. Что я имею в виду под словом ремонт? Ремонт в гараже я сделал, как бы утеплился пенофлексом таким вот розовым, покрасил потолок, не очень получилось белым. Здесь печка, обшил жестью, ну не квартира, поэтому тут такое немножко косообразие, ну ничего страшного. Печку надо переварить, убрать ее либо вообще, либо электрообогревателя, того хватает вполне, тут тепленько, отлично, пока морозов нет. Значит, микроскоп вот так вот я проделал. Значит, есть также твердомер, тоже ему место найду. Ну, нужно еще стеллаж модернизировать. Здесь будет верстачок. Ну, в общем, как-то так. Ну, до дверей не дошел вход. Стол перенес сюда, ближе к токарному, к рабочему месту. Так что, как бы, некогда было снимать видео. Лампочка вот такая вот поломатая. Ну, поставлю, еще не поставил прожектора. Установил две лампы, только вот. Две лампы. Электрошкафчик такой вот. Ну, в общем, все. Чтобы было удобно работать, чтобы не было никакого головняка. Вот это тоже поворотное освещение вот такое вот сделал, чтобы можно было с любой стороны посветить и заглянуть в любую дырку можно. Ну, как-то так. Вот такой вот ремонтик. Переместились в другую мастерскую. Вот оно сверло, которое я затачивал. Здесь, конечно, ремонтик требуется. Вот. Значит, кондуктор вот такой загородил, потому что в руках удержать рычаг проблематично. Вскрывать, ладно, можно в руках. Вот эту завальцовочку. Площадь небольшая. А тут уже как бы площадь побольше, поэтому нужно жестко фиксировать. Один рычаг я уже сделал. Вот верстак покраситься туда поедет. Зелененький будет в ту мастерскую поедет. Так, значит, вот я рычаг этот уже развернул его. Я делал под него кондуктор. Кондуктор подошел как на тот, так и на этот. Они симметричные, поэтому все класс. Вот, также пресс сейчас у меня греется 45 градусов. Дойдет до 165. Ну, это поэтому по китайскому термометру. Там плюс-минус 10 градусов, они могут брехать в любую сторону, поэтому там это такое индивидуально смотрится. По литью перегревать пластик нельзя, потому что он усадку бешено дает. И как бы холодный он не проливается, тоже не получится. Значит, по пресс-формам тут куча форм, как всегда, тоже новые подел. Так, тут у меня пила пилит. Тут куча заготовок под пресс-форму, опять же. Здесь пресс-формы, тоже заказали пресс-формы
Вот делаю пресс-формы, основные ходовые размеры. То есть 4 размерчика заказали. Вот, далее для Игоря с Донецка. Конечно, хочу попросить у него изъявление, но вот его оправочки, закатки. Готовые все, все крышки и сверла, но сухарей только маловато. Сухарей тут 120 штук где-то, может меньше чуть-чуть. Но надо еще налить ему сухарей, сверла его для рулевых тяг. Вот они. Вот, так что Игорь скоро все будет как бы нормально. Ну просто очень много работы, поэтому также вот эта внутренняя шлифовка зависла сейчас. Купил частотник китайский. Вот он. И значит он спалил мне привод. Спалил он мне привод. Или двигатель, или привод. Вот, значит, сгорел у меня движок внутренний шлифовальный. Вот есть у меня 24-48 тысяч оборотов, но он поменьше чуть-чуть. Но мне нужен тот как бы 12-24. Его пообещали перемотать под 220 вольт. И тогда будет вот этот частотник, его крутить. И тогда шлифовка внутренняя заработает. Также вот охлаждение есть. Вот я уже охлаждение сделал. Воздушно-масляное быстросъемы поставил, чтобы это все так подтыкалось быстро, чтобы можно было убирать, снимать. Это будет на внутреннее, на заточной станок будет внутренняя шлифовка. Вот, но это как бы в будущем. И очень много работы зависло из вот этого. Вот, но все равно есть чем заниматься. Есть куча шаровых рычагов. Но сейчас буду разворачивать. Вот я уже чуть-чуть там снял стружечки. Но мне нужно дорезаться до вот этого посадочного запорной шайбы. Диаметр 39 миллиметров. Вот здесь по наружу 39. Сухарь 33, здесь 90 градусов. Как бы так. Вот уже собранный рычаг. Плотняк. Сухарь, значит, торчит где-то на миллиметрик. Торчит чуть-чуть выше, для того, чтобы его могла шайба, ну, прижать, чтобы исключить движение сухаря в корпусе. Вот, ну все, сейчас буду, значит, это дело вот так вот. Ну, надо рукой придерживать обязательно, вот тут надо придерживать, либо упирать сюда, как бы. Вот, ну, сейчас покажу. Вот, значит, почистил. Вот, дошел я, значит, до вот этого места. Ну, вот оно. Чистанул. Все, там тоже все почистилось. Вот, все как бы, сами видите, все красиво. Значит, затем я беру вот такие заранее наточенные шайбы запорные. Значит, это дело я делаю толще. Это мне товарищ точил, Серега. Вот такие чернушные заготовочки. Значит, вот это потом место. Вот это. Вот, видите, она плотненько тут заходит. Вот, значит, я его подрежу для того, чтобы хватило алюминия завальцевать. Сделаю канавку, куда его потом заверну. Ну, также здесь конусочек доработаю. Ну, такие чернушные заготовочки, но они очень выручают быстро. Все делаешь, как бы, и свободного времени куча получается. Ну, все, сейчас что-нибудь еще, может быть, сниму. Вот, так что такие дела. Так что Игорь с Донецка скоро. Ну, как бы, это основные. Со своих могу накидать, если это может совсем, как бы, хотите приехать. Приезжайте тогда, в принципе. Сделаю контрольный звоночек. Ну и видео в интернет. Все, всем пока. И так коротко добавлю по рычагу прямому B5. Значит, вот подготовленный рычаг к завальцовке. То есть видите борт, куда пойдет алюминий. Вот, то есть довольно-таки неплохой борточек. Значит, вот эта вещь, вот это мы завальцуем туда внутрь, и все, и будет держаться
Капитально. Ну, это кому-то, не помню, кто-то там задавал вопрос поподробнее, ну, такое подробно, не подробно, но видите, какой должен быть борт для того, чтобы ничего не отрывалось.